Все началось с эксперимента, рассказывает основатель танцевального коллектива Алиса Барамидзе. «Был мой дядя, который сказал, что я хочу у тебя учиться танцевать. Я говорю, ну приведи мне 10 человек, я начну преподавать. Вот и как-то потом своим образом люди начали набираться. Мы называемся Шапотоба, это в переводе с грузинского языка субботник. У нас все тренировки раньше начинались только по субботам. Танцевать тут в чате с малышку из нуля. Начинают занятия с наиголовнейшего. Все как бы грузинские народные танцы, они уже тем или иным образом они положены на классическую основу поэтому осанка это первое что должно быть у танцора это первое это дыхание вот как ты себя поставишь на сцене так вот оно и пойдет я люблю танцы алису с детства я мечтала чтобы а, заниматься танцами но не было возможности не было никогда у нас в детстве ну, в таких коллективах Ліка після місяця занять вперше в житті вийшла на сцену. Після того, каже жінка, життя Змінилося після цього. Ви знаєте, я я зрозуміла, що боятися взагалі нічого не треба. Я і танці це слова Антоніми. Я повне невміння танцювати, і через місяць ми вже виступаємо на сцені. Тоді вивчили лезгінку та Аліса уточнює. Це танець, не з грузинської традиції. Грузинська лезгінки ні. Грузинські танці совершенно одільна. Лезгінка – це все та Чечня, Дугістан, Грузія. Вот вона унікальна, тим, що наша маленька страна, але вона ділиться на множество регіонів. І У нас є одільний танець. танцы, которые танцуют только грузины, такие как рачули, Арули. У нас есть, многие люди говорят, горские танцы. На самом деле горские танцы – это просто обобщение. У нас это тиулури, азбегури, тушури, миллион, хевсурули. Это все делится на регионы Грузии. Поєднує джиу-джитсу и танцы Володимир у коллектива лишь несколько месяцев. И борьба, и танцы – это не является моей профессиональной деятельностью. То это как бы, просто дополняет то, чем я занимаюсь в обыденной жизни. Работа, а свободное время это хобби, танцы и борьба. Свой дворечный танцевальный ювелир святкует бара. 29 апреля 2017 года была первая тренировка. Кажет, и уявить не мог, что танцы – это так складно. И даже с некоторыми психами, с разочарованиями. Вот, наш духовный наставник всегда меня ругает. Вот, и из этого я как бы ощущаю какую-то скованность. Вот, а потом мобилизируюсь, организовываюсь. Ну, как бы иногда, иногда, очень крайне редко, пахвали бувають окрім популяризації грузинської культури і традицій, тут спростовують стереотипи жінки, сміливо виконують. и чоловичу танцевальную партию. Грузинские женщины, они, э, они могут быть очень спокойными, да, но в них, есть очень, в них есть очень большая сила. Мы не просто опускаем глаза, и это видно в наших танцах тоже. У нас есть танец Усури, есть танец Картули, конкретно Картули, это в переводе называется грузинский. Это свадебный танец, там где девушка, да, девушка и парень, вот, где девушка олицетворяет вот собой вот невесту, лебедя. В остальных танцах девушка уже не такая скованная.